Привет. В общем, стуки на кочках достают. Я на той стороне, на левой, уже провел данную операцию, о которой сейчас расскажу. Здесь вот сайлентблок заднего подрамника. Он у меня постукивает на неровностях. Он имеет подвижность. И на определенных неровностях, когда кузов ходит, тоже ходит. Вот я здесь немножко отсоединил, приопустил кронштейн и подложил вот такую шайбу под диаметр болта вот сюда, чтобы металл с металлом не соприкасался и не терся, не стучал. Ну, может быть, еще такую маленькую шайбочку подкину. Ну, вот таким вот образом ставим. Сначала закрепляем головка на 16 сам кронштейн, и уже головка на 18 непосредственно сайлентблок заднего подрамника. Там, как я уже сказал, уже пару дней назад поменял, и справа стуки ушли. Вот такие проставки ленцевские. Я их открывать сейчас не буду. Вот на свету видно, что такие резинки. Их вставляют, нанизывают на сайлентблок заднего подрамника и потом уже вставляют между кронштейном и подрамником. Соответственно, он выполняет какую-то функцию такую. Ну, я пока ее ставить не стал. Причину стуков вижу немножко в другом. Вот у меня есть новый сайлентблок, тоже давно лежит. Вместе с теми проставками купил Хатчинсон. Вот здесь видно, что резинка и сам металл не находятся на таком значительном расстоянии. Ну, миллиметра 2-3 есть. Ну, 2, наверное, 2,5. Вот, а там на старом уже, видимо, резина уже немножко сжалась, и металл скрипит о металл. То есть сюда мы посадили на резину шайбу. Она, соответственно, немножко ее сожмет и упрется уже о металл. Ну, это мы как-нибудь поменяем. Пока такими полумерами обманываем себя.